Скажите, для чего вы сюда пришли? Пришли в участковый пункт полиции по поводу наезда на Бондаренко Татьяну 23 июня при исполнении, вернее, еще без исполнения своих полномочий по сносу стоянки номер 17, по незаконному сносу, потому что наезд был произведен в 9:50, вернее раньше, потому что в 9:50 вызвали скорую, скорая зафиксировала время вызова, и вне территории стоянки, то есть не на территории исполнительных действий. 2 месяца прошло, говорят, что Халикулов к ответственности теперь привлекаться не будет, к административной ответственности. А почему, собственно говоря, почему мы не должны на него в суд подавать, почему это должно ему безнаказанно все сойти? Что у нас теперь, каждый может наезжать на кого хочет, что ли? Так давайте мы всех судей тогда передавим. Полицию давайте передавим. Почему нет? Что у нас одни люди лучше, другие хуже, что ли? Я считаю, что это беспорядок, это беспредел. Потому что даже Усенова, насколько я помню, посадили на 15 суток за наезд на человека. Почему Халикулов должен избежать какой-то ответственности? Почему 2 месяца вообще ничего не делалось? 2 месяца, смотрите, уже прошло 2 месяца. Уже прошло 2 месяца, уже идет 3-й месяц. Нет, вкратце вот объясните, почему 2 месяца, почему они... 2 месяца, потому что сначала отправили в уголовный суд, потому что это было уголовное дело. Через неделю после того, как отправили в этот суд, потом было изменение в нормативной базе. Теперь, оказывается, это легкий вред здоровью, и перенаправили в административный суд. Месяц туда-сюда пока дело гоняли, прошел. Потом, говорят, Халикулова, по крайней мере, участковый говорит, что Халикулова найти не мог. Потом Халикулов вдруг неожиданно заболел за неделю до окончания срока привлечения к административной ответственности. Вот, когда сносил стоянку, когда наезжал, когда там избивали людей, значит, он не болел, а тут он, надо же, заболел. И все его там покрывают в госорганах. Я говорю, не знаю, наверное, им можно наезжать. Наверное, они люди другого сорта. Наезжать можно только на таких, как мы. Уже который раз, смотри, подходим, да, приходим, никого нет. Ну, не знаю. Я так поняла, что у нас полицейские не хотят просто это дело в суд передавать. Угу. Вообще просто замечательно. У нас правосудие работает. Это мы, для нас с вами, государство правовое. Почему, интересно, у нас чиновники и представители власти об этом всегда забывают. Вообще, говорю, у нас такое чувство, будто мы живем в стране дураков, и стоянка у нас поле чудес, которая выросла, как гриб после дождя. Наши деньги, главное, на что строилось, непонятно. Бывший арендатор написал, что не строили они ничего, строилось за наши деньги, суд во внимание не принял. Перед этим, говорю, еще и наехали, избили, и все нормально, все для всех нормально, это наше правовое государство. Самое интересное, это то, что, знаете, когда стоянку еще в 2005 году хотели забрать, и тогда Храпунов, преступник, да? Преступник. Храпунов приехал на стоянку, посмотрел, сколько стоит машин, и сказал, землю арендаторам, ну, которые хотели взять, вы не получите, потому что куда я дену столько машин, столько людей. Преступник это сказал, понимаете? Преступник вот по нашему законодательству. И что мы сейчас имеем в виду? В 2012 году Есимов землю передает, Байбек стоянку сносит. А Храпунов, значит, преступник. Господи, ну, ту страну назвали Гондурасом.